у тебя такой же вопрос будет. Начало раунда! Блин, вот так. Финально нет. Бросаю гранату. Я пробую ашку убить. Хорошо. Я сейчас буду быстро. Иду, один на... Попался прокинул. Блядь, я не прокинул. Ой, рашли, дамба. Добро. Ставьте, и дамба один, Бенис сейчас один будет. Ставлю. Бомба Последний заложена! На дамбе был, Да, косвенно. на леске. Сзади смотри, можно обходить. Отходит, кажется. Накотал еще его. В центре, он в Центр. центре. Он вообще на миде. Мид поднимается, рискует. Уже справа. Поднялся, с фунтом. Длина Б. На А всё, план не пройдет. успел. Дайте. Команда Альфа победила! А где? Варева, думал, он тонкий минирует. А где АКСУ на 40 взять? Никто не знает? Начало раунда! Выбить хочу. Грена подбай, с подвала. Грен. Подвал был. На ашке. Даже не смотрю. Там тонкие свинки. Можно в план просто гранаты закидать, балина не выходит, походу. Ладно, не прокинул. Иди. Спайдер. Еще на пути будет. Хорошо. Еще вроде тупый. Тройные. За ящиком сразу стоит, можешь ставить. Идет. Бомба заложена! Есть у тебя. Команда Альфа Красавчик. победила! Раунд еще. Давайте раунд еще хотя бы. Начало раунда!